Сегодня мы снова собрались все вместе, это очень здорово. Когда люди собираются вместе, им любое дело по плечу. Мы любим с вами свой город, мы любим друг друга. Мы надеемся на то, что нас ждет впереди очень интересное, счастливое и светлое будущее. И мы все будем делать все возможное для того, чтобы как можно интереснее сделать наш город. запись моего отлично отли на это таймку

Кирилл, как ты относишься к спорту? Положительно. Что спорт составляет в твоей жизни? Я является частью моей жизни. Я часто занимаюсь спортом, катаюсь на лыжах, волейболом еще занимаюсь. Как прошел твой забег? Отлично. Как ты себя оцениваешь в этом плане? Я доволен собой. Сейчас все. Пусть снимает.